Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Правду казати та по правді жити легко та приємно, звідки тоді у дорослої людини звичка ховати почуття і навіщо? Сьогодні у програмі історія Марго». Яку роль людина відводить собі у відносинах зі світом складається ще в дитинстві. Дитина кохана й улюблена в родині приймає любов світу до себе як належне і тому дорослі шаючі на зустріч відносинам дружнім, партнерським та любовним легко і спокійно. Інша справа дитина, що любові в повній мірі не відчула байдужість чи навпаки авторитарний пресинг з боку батьків, на жаль, формують негативне відношення, недовіру до світу чи відчуття власної неповноцінності в ньому. Дорослішаючи, ми вбачаємо у світі те відношення до себе, в якому виросли, і в негативному випадку шукаємо підтвердження байдружності незадоволення зі сторони своїх партнерів. Чи взагалі боїмося будувати відносини, уникаючи розчарувань? А чи можна змінити дитячі установки щодо відносин у дорослому віці? Чи можливо змінити дитячі установки вже у свідомому дорослому віці, на ваш погляд? Конечно, мы можем сменить детские установки, потому что в этом и разница человека взрослого, думающего, от ребенка. Ребенок воспринимает все в буквальном смысле. Он впитывает только то, что ему дают, а опыт и свои взвешенные какие-то личностные моменты мы нарабатываем уже в течение жизни, в течение нашей взрослой сознательной жизни. Маргарите, 27, она, как и большинство девчат, считает важным быть реализованной как женщина, сбудовать теплые романтические отношения, быть дружиной и мамой. Я очень долго ни с кем не встречалась. шестого класса была влюблена в красавца Макса. Но у нас так ничего тогда и не вышло. Да не могло выйти, конечно же. Я не могу сказать, что страшненькая была или необщительная. Нет, с подружками, компанейская такая. А с ребятами как-то вот стеснялась, наверное, не знаю. Всегда одно и то же. Я влюбляюсь, страдаю. Молча думаю фотографии, пересматриваю. В надежде на то, что у нас будут какие-то отношения. И продолжалось это все по одной и той же накатанной схеме. Ребята меняются, а ситуация одни и те же. Я поступила в университет. Дальше было еще хуже. На втором курсе я влюбилась в Славку. Мы были в одной компании, общались часто, проводили время на праздниках, встречались, ходили в кино. И мне казалось тогда, что он тоже в меня влюблен, хотя был ли влюблен, я не знаю. Мне нравилось так проводить с ним время, несмотря на то, что я постоянно делала вид, что я к нему равнодушна, что он мне безразличен. Мне, конечно же, хотелось с ним очень сильно встречаться, быть с ним. Но за это время, пока я находилась в таком вот состоянии, Славка уже успел повстречаться с двумя девчонками. Марго подорослішала, а ее звички ховати свои почуття залишилися. Врешті вона зрозуміла, что это заважает ей жить нормально. Мои первые серьезные отношения были на пятом курсе института. Я познакомилась с парнем Мишей и завязалась у нас только из-за того, что он был очень настойчив, с таким энтузиазмом подошел к ухаживанию за мной, и мы начали вместе жить. Но ну, я все время как-то вот беспокоилась э, по поводу наших отношений. Я все время думала о том нравлюсь ли я ему, нравится ли ему, как я готовлю, нравлюсь я ему, интересно ли я ему как женщина. И у меня даже начали появляться мысли о том, что, может быть, стоит нам расстаться. Я очень долго сомневалась, терзалась, может быть, стоит превратить эти отношения первой, чтобы потом не было так больно. И наступил такой момент, когда Миша ушел. Он сказал, ты утомила меня. Я очень долго переживала этот разрыв и все-таки решила пойти к психоаналитику. Когда я попала на прием к нему, мне как-то не понравился. Но все-таки что-то интересно рассказал. Он сказал, что нужно обратить внимание на отношения моих родителей ко мне в детстве. Мои родители воспитывали меня в очень строгих рамках. Они требовали от меня всегда чтобы я была сдержана, скромна, не кокетничала. Я не могу сказать, что у меня плохая семья. Мы жили зажиточно достаточно, но дружеских отношений у меня с родителями никогда не было. Помню, как-то хотела поговорить с мамой по поводу моей симпатии к парню, в котором я была влюблена еще в школе. Но она мне сказала, что я должна стыдиться таких мыслей и подходить с ней с такими разговорами, это некрасиво. Вообще в нашей семье не приветствовалось проявление любви, нежности. Моя мама была учительница, может быть, поэтому она так меня воспитывала, не знаю. Но дружеских отношений у меня с родителями никогда не было. Я не знаю, есть ли тут связь что мои отношения складываются только в том случае, если мужчина проявляет инициативу, энтузиазм, и я вообще не понимаю, зачем я постоянно скрываю свои чувства. Вот недавно был случай. Я сидела около окна, делала маникюр, смотрю, парень такой интересный, спортивного телосложения, так классно одет, так как-то вот он приятно выглядит, так у меня заинтересовал походил около нашего подъезда, потом пошел к соседнему и ушел куда-то. Я занималась своими делами, сделала маникюр, потом случайно совершенно вышла на улицу и смотрю он. И идет мне на встречу, спрашивает у меня, девушка, а вы не подскажете, в вашем доме никто не сдает квартиру. Я так мило ему поулыбалась, сказала, что нет, развернулась и ушла. Я шла и думала о том, ну почему я так поступила. Я вообще была очень разочарована этим своим поступком, потому что, конечно же, можно было дать ему понять, что я хотела бы продолжение разговора, что, может быть, я хотела бы с ним познакомиться. Вот я иду и думаю, почему я так делаю. Мне хотелось бы в этом разобраться. яку и перше про половину мы бачимо за истории Марго. Маргарита, она, конечно, современная реализованная девушка, женщина молодая, которая э, четко представляет, да, чего она хотела бы добиться, какой она хотела бы быть. Но э, одно дело реализовывать себя в профессиональном каком-то смысле, да, а другое дело реализовывать себя э, в личных отношениях. Конечно, работа над отношениями, она гораздо более емкая и гораздо более неосознанно, то есть она происходит очень часто интуитивно, на интуитивном уровне. И мы не можем ее как-то вот сразу осознать. Но учитывая, что Марго уже имеет какой-то определенный опыт личных отношений с партнерами, с противоположным полом, она должна обязательно уметь анализировать. И слушая Марго, уже можно понимать о том, что она сделала для себя какие-то выводы. Она поняла, что она не может э, выражать своих эмоций. Она боится работать над отношениями. То есть она работает не на то, чтобы эти отношения сохранить. То есть не приспособиться, не где-то уступить, не где-то проявить свое я, а на то, чтобы просто уйти. То есть ей легче признать того, что ну, она какая-то не такая. Но это может быть бесконечно. Что значит какая-то не такая? Да? В каждом из нас есть какие-то достоинства и недостатки. Она фиксируется на своих недостатках. И это, конечно, говорит о ее неуверенности в себе. Звідки нашей героини фиксация на властных недоликах? Это еще из детства, скорее всего, так? Да, скорее всего, это все-таки с детства. Да? Она описывает своих родителей. И, конечно, мама-педагог — это ну часто встречающиеся случаи, да, то есть педагоги, они часто переносят такое научение не только в своей профессиональной деятельности, но и в семье. И мама, которая часто говорила Маргарите о том, что Нельзя выражать своих эмоций. Надо думать о чем-то очень э, высоком, возвышенном, материальном там, или э, моральном в плане там, учебы да, или реализации себя, э, совершенно не обращая внимания на эмоциональную сторону жизни ребенка. И Маргарита это впитала, боясь выражать себя не пережив вот этих вот иногда, ну не знаю, каких-то разочарований, да, вот в любви. То есть, если бы она в школе э, в какой-то момент набралась мужества и, не знаю, призналась этому мальчику, возможно, она получила бы горький опыт, возможно, он бы не признал ее любви. — А наступного раза уже бы не было бы так страшно, так, если бы она это сделала? — Возможно, не было бы так страшно, возможно, она бы в следующий раз э, просто понимала, что э, это нужно делать. А возможно, это был бы положительный опыт, и он бы принял эту любовь, и это было бы первое настоящее, значимое чувство. Маргарита не пережила этого изначально и продолжает в этих иллюзиях находиться. Женщины в современном мире очень склонны. То есть это не только Маргарита. Многие женщины боятся выражать свои чувства и эмоции. А вдруг она... Вот такая самодостаточная, самоуверенная. Вдруг она будет не воспринята мужчиной, не воспринята партнером. А мужчины, как раз наоборот, они ждут более открытых, более женщин, которые способны довериться им. Тогда они больше и принимают таких женщин. В отношениях Маргариты с ее родителями это, конечно, такой, к сожалению, момент внутренний, да неуверенности в себе. То есть родители всегда были правы, они всегда значимы. С одной стороны, это хорошо, потому что семья несет глубокий смысл в нашей жизни, и те основы, которые мы получаем в семье, это, конечно, важно. Но Маргарита не смогла переступить вот этот момент собственного, да, собственной реализации. Какой все-таки хочет она жизнь? В отличие от жизни своих родителей, какая женщина ее мама, как женщина, и какой как женщиной хочет стать Маргарита. Она переняла поведение своей мамы, неосознанная, я уверена в этом. И ну, еще не поздно абсолютно проанализировать эту ситуацию и подумать, какой она хочет быть сама как женщина и возможность ее реализовать себя. А что в основе ситуации в целом? Цены любовь до сына? Да, я думаю, что Марго не любовь, не принятие себя непринятие такое, какая она есть. Я уверена, что если она проанализирует и заострит свое внимание на положительных своих качествах, она поймет, что наверняка были мужчины, ведь были же у нее мужчины друзья, да? то есть были отношения. Мужчины были готовы ее принимать и любить за что-то, за ее Легкий нрав, за ее умение дружить, умение поддержать компанию, быть легкой. Это важно. Но она сама дальше не допускала этих отношений. И поэтому, конечно, уже все сложилось как сложилось, к сожалению. Поэтому здесь важно, чтобы все-таки Маргарита обратила внимание, что в ней есть то, чего нет в других женщинах. Она уникальна, просто потому что она не такая, как все. Это уметь показать в себе, показать именно для мужчины, а не спрятать и акцентировать на том, что, что у нее что-то не получается или она какая-то не такая. Які конкретно методики ми можемо запропонувати Маргариті? Це можуть бути якісь методики, які вона в змозі виконати сама, чи якісь прийоми, можливо, доцільно скласти список своїх позитивних якостей і працювати над ними щодня, якщо це буде ефективно. Можна так зробити нашій героїні? Як показати мужчині? Просто будьте такою, яка ви є. В ті моменти, коли ви чувствуєте якусь емоцію, потрібно обов'язково це сказати. Кто-то из великих сказал, что если вы чувствуете вот сейчас момент любви, никогда нельзя это отложить. Я потом это скажу. Я вот потом скажу об этой эмоции. Обязательно нужно сказать об этом сразу, потому что этот момент может уйти и никогда больше к вам не вернуться. Важно о тех эмоциях, которые женщина, Маргарита в частности, да, испытывает, говорить своим мужчинам, с которыми ей интересно, с которыми ей хочется быть. И вообще в современном мире уметь научиться, в конце концов, выражать свои эмоции, чувства показывать, не акцентируясь только на успешности, самореализованности, и вот, э, профессионализме. Есть вещи, которые не потеряли своей актуальности и сейчас. Это чувства, эмоции. Э, какой-то позитив, внутренняя открытость. То есть это то, что... чего сейчас не хватает. То, что нужно нынешнему обществу, нынешним отношениям. Особенно у нас. Потому что ментальность такова, что мы потеряли. Поэтому так много, к сожалению, разводов, разрывов в отношениях и так мало крепких союзов между мужчиной и женщиной. То мы пришли до того, что Маргарита все же таки сама в змозе решить эту проблему, так? Будет больше открытой, любовь до себе все же таки в себе и так? Однозначно, я вообще уверена, что я всегда говорю, что я верю в Бога и в человека, это вполне достаточно. Каждый человек в состоянии реализовать себя настолько, насколько он этого хочет, независимо от обстоятельств жизни. То есть тот, кто хочет плыть по течению по жизни, то он так и будет быть. А тот, кто хочет что-то изменить, он сможет выбрать то направление, которое ему важно. Поэтому Маргарите я рекомендую все-таки, проанализировав вот эти свой предыдущий опыт в отношениях с мужчинами, встретив человека, который ей будет интересен, или мужчину, который возьмет все-таки, пусть это будет инициатор и мужчина, это не имеет значения, чтобы она смогла насладиться этими отношениями, получить от этого удовольствие, да, э, реализовать свои какие-то чувства, эмоции, открываться в своих чувствах, эмоциях, не боясь того, что она может что-то там пережить, какие-то там моменты разочарований. В этом нет ничего страшного. Э, нужно уметь э, получать от жизни любовь. Она, как любое проявление жизни, она многогранная. Она может быть и... Щаслива і нещасна. Ну, та хорошо, що вона є. Хушка на її нет. Я панічно боюся відносин, бо впевнена, що не сподобаюсь хлопцю в ліжку. Звісно, був досвід різний, і хороший, і не дуже. Взагалі-то дуже комплексую через целюліт та через форму грудей. Аліса 28 років. Аліса, звісно, Важно, чтобы сейчас очень э, много культивируется модельная внешность. Да, и э, женщинам это так часто с телевидения, с э, в интернете, в журналах, э, в женских особенно, да, э, культивируется какой-то определенный... Э, внешние какие-то параметры. Но если мы оглянемся в реальность, то мы увидим, что мужчины любят абсолютно разных женщин. Они любят и бывают счастливы с далеко не модельными женщинами. Да? Потому что мужчинам нужно гораздо больше, нежели просто внешние какие-то параметры. Они э, разные, и мужчины любят э, женщин, некоторые с глубоким внутренним миром, каким-то важно, чтобы она была заботливой и хозяйкой, кому-то кому из мужчин нужна мама в роли жены, да. То есть, поэтому важно, чтобы Алиса понимала, что если она будет самой собой и сможет быть уверенной, обязательно встретится с который способен будет ее полюбить, такой, какая она есть. Я сама руйную відносини, як тільки все нормально провокую конфлікти і не можу зрозуміти навіщо? Як наслідок, ми розлучаємось. У мене вже два офіційні розлучення. Марина Красноград. Маріні стоїть все таки проаналізувати, якщо у нього е, вона заметила вже сама, що у нього плохой характер, то що в житті ми називаємо склочним, їй треба подумати, як їй стати. Е, более мягкой, да, более... Ну, обычно это связано с, у женщин, которые не способны доверить себя мужчинам. Потому что как только она увидит в человеке надежность и она сможет расслабиться и принять эти отношения, я думаю, что эти отношения будут гораздо более гармоничны. Но, возможно, стоит и обратиться к психотерапевту за более глубокой помощью, потому что, ну, возможно, там и отношения с родителями были где-то там да, в воспитании, были какие-то проблемы. Мені 43 роки, а останній раз зустрічалася в інституті. Мені не щастить в коханні сім'ї нема і вже, мабуть, не буде. Є один чоловік, що мені цікавий, але боюся до нього навіть підійти без підпису. Питання, однозначно к героїні, Вона повинні розуміти, що якщо вона не хоче нічого предприймати сама, то ці отношения будуть палтаніческими. Нужно уметь что-то сделать самой в отношениях. И тогда это будет реализовано. Если то есть, абсолютно объективные шаги, которые могли бы сделать, сделать может любая женщина пригласить на чашку кофе вместе сходить куда-то в музей и если мужчина способен или хочет этих отношений он обязательно откликнется если нет то тогда лучше это просто закончить и перестать питать бесплодные иллюзии и обратить свое внимание свои чувства на объективного человека который тоже возможно нуждается в отношениях Свого, як себе самого давня християнська мудрість. А чи кожен чує в цих словах, що любов до світу починається з любові до себе? А ми чекаємо на ваші питання та історії за милом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше не прощаємось. Я так давно женат, що вже і не пам'ятаю, як это було. Я, конечно, розумію, що мать не всьому права. Ну, іноді можна пропустити там. Э, ну, не брать близко к сердцу, а она ну, нет, чтобы иногда как бы э, промолчать, всегда делала по-своему, ну, потом э, что-то у мамы со здоровьем стало не очень, на почве этих скандалов, лекарства, давление, нам это все меньше стало нравиться, я уже и сам стал ссориться, уже не подозревая, а э, чего, ну и так э, привело к тому, что мы со временем остались. Когда вам 20 лет, когда вам 17 лет, вы думаете, это так просто с одного шага на всю жизнь. Я вообще сомневаюсь, менять ли мою стабильность на, на какую-то неопределенность оно же непонятно, что будет дальше в совместной жизни и как оно окажется. И кто его знает, вдруг у меня впереди какая-то моя настоящая любовь или другой мужчина, с которым мне будет намного лучше, намного интереснее и намного комфортнее. И придется потом проходить эти все разводы, эти деления чего-то и общие дети. Как-то это во всего не хочется. і Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи, ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Чим більше ми потрапимо усилі на важне налажування отношений з родителями наших супругів, то тим більше виграють брак. Ну, знаєте, э, любимо фільм многих э, да, дітей Гаррі «Гаррі Поттер». И вот там профессор говорил, что счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету. Если где-то человеку уж очень тяжело себя поднять в собственных глазах, нужно попросить своих близких и товарищей сказать ему, какой он хороший. Ну, «Расскажи мне, подружка, я хорошая? Расскажи, какая я хорошая? Давай-ка я послушаю, какая я хорошая?» Это поднимает самооценку, она чувствует, что она хороша.